Обалденно. Так еще густо. А вот сливка. Тоже так густенько расцвела. Такие красивые цветочки. Класс. И вот веточка. Ну, вишенка, конечно, понарядней. Вот веточки. Класс. И пчелки летают сразу же. Обалдеть. Солнышко сегодня опять. Мамуля у нас садит. Мама, что ты садишь? Бурячок. Бурячок мама садит. Такие делает траншейки для него. И сейчас будет садить. Удобрять. Наконец-то. Удобрять, садить. Так, пойдемте покажем проделанную работу. Посадили, значит, щавель здесь. И накрыли пленочкой. Я смотрю, уже пленочка начинает мокреть с той стороны. Значит, процесс пошел. Вот такая клубничка у нас уже. Вот надо вот такие листики отрывать. Видите, они когда на пол ложатся, оно не должно так, их надо отрывать. Так, раз, и все. Так, Флэш пошел за дом кричать, да? Вот жук малолетний. Флэш! Флэш! Куда он? Флэш! Что там делаешь? Паразит. Смотрите, как бы сейчас бежать. А ну, куш! Куш, говорю! Что ты тут делаешь? А что ты тут делаешь? Побежал. Флешик, ты балованный. Очень сильно балованный кот. И наглый, да. Мяу, шо мяу? Нельзя туда гулять. Чё там орёшь? Пришел и орёт. Тимоська моя. Мяу, да. И я должна с ним гулять. Иди домой, давай, все. Иди, значит, сейчас по жопе. Так, что у нас там еще надо показать? Вот так вот, да? Ну, половину давай, половину морковка, половину этого. Так, траншейки готовятся. Половину. Тут 3 метра, ну, до сюда, сейчас я тебе скажу. Вот до сюда. Блин, Флэш убежал. Флэш! Я не буду с тобой бегать, иди сюда. Мяу. Мне так нравится, как он возмущается. Ты что тут делаешь? Ты что тут делаешь? Клещей захотел набраться. Пойдем. Домой. Давай. Опа. Понюхай цветочек, Флашик. Опа. Понюхай цветочек. Нюхай. Нюхай цветок. Хочешь? Как хочешь. Так. Наши шашлыки когда-то были. В общем, короче, будет уже последний это. Результат покажу. А у нас сегодня опять солнышко. Посмотрите, какая вишенка у нас расцвела. Красавица. Прям невеста стоит. Гляньте, так густенько-густенько зацвела. Покажу поближе. Классно, да? И пчелки жужжат. Супер. А, это вишенка. Ой, это слива тоже. Она густенько цвела у нас. Но видите, уже пооблетал цвет. Уже все. Вишенка, конечно, красивая. Класс. Так, а я сейчас... Так, давайте покажу вам, что мы сделали. Вот эту грядку еще мы не сделали. Здесь мы в прошлый раз посадили бурячок. Вот так вот. Прошли дожди, мы закрыли пленкой. Прошли дожди, и видите, там дождь продавил немножко землю. Поэтому будет некрасиво. Плохо. Ма, тебе тут дождь землю продавил, некрасиво будет. Дождь пленкой землю продавил, говорю, будет некрасиво, ямы будут. Да не будет, надо вот... Будет, посмотри. Я в грязную, в этих чистых туда нет, а надо будет приподнять его. Да, так, эти две грядки у нас пустые. Здесь у нас также растет уже щавель. Ага, в той грядке у нас там морковка и буряк. А я сейчас вот тут вот освобождаю, видите, немножко почистила. Как сейчас тут заросшее, все некрасиво. Вот, все в траве. Уже чуть-чуть вот так почистила. Сейчас тут буду продолжать тоже чистить, убирать. У нас тут эти хосты выросли. Вот эти разноцветные, что нам давали в прошлом году. Вот они. Тут и вот эта такая белая, красивая будет. Вот, красиво. Надо будет почистить, потому что тут срач страшный. Клубничка. Орешек, то, что пересаживали, уже он это нормально, видите, принимается. Не видно на камеру. Вот так попробую пока. Вот, видите, бочечки есть.
почечки есть. Вот в этом орехе побольше, потому что на него солнце пускает, он быстрее распускается. А этот нет, тоже весь в воде стоит. Такое, короче, тут, наверное, не очень хорошо тоже. Ну, пусть растет. Клубничку уже чистить надо. Ладно, пошла работать. Ну вот, опять намечается дождь. Гляньте, какая туча. Флешик хочет выйти из палисадника. Орет. Гуляй, гуляй, Флеш. Так, я хочу быстренько хоть немножко еще тут чуть-чуть поубирать. А то опять дождь накроет. Туча, конечно, шикарная. Мало того, дождь пошел, еще сирена гудит. Заразы стреляют в нас. Опять пустили, видать, шахиды. Летят, ждем. Дождик пошел, блин, не успела, видите, немножко всего лишь. Вот, вот эту часть только поубирала и все. И пошел дождь, не успела. Я думаю, 11 шахидов из 11-10 приземления на Днепр. Ну, такие у нас сейчас звуки в Днепре. Это еще тихо. Дождь заканчивается.